подошли к месту это сейчас это да, какой-то безымянный памятник Комсомольцам. да даже вот, знают об этом только те кто, кто люди которые знают Херсон а Сейчас неоднозначное отношение ко всей этой истории. История. Это было. Если ты отрицаешь то, что было, то ты не имеешь абсолютно никакого будущего. Да? Я не сторонник там, красного вождизма, там, коммунизма. Там. Это, это было, это история там, наших отцов, это история наших дедов. Как бы. И пытаться переписать это, это то же самое, что там, переписать линию руки, да, там, изменить там, конфигурацию ноги. Ну это же не природно. Ну, по э, сути. Э, ты в многом из этого выбрал вот, политический проект оппозиционной платформы за жизнь? Смотри, как бы... Ну, потому что это... Вот, на, движение призывает... для, для меня, для меня, для меня, там, выбор там политического какого-то а, движения, это не выбор конкретно партии, да, там, как бы... Это выбор идеологии, да, то есть там, я не скрываю, говорю о том, что там, я был членом партии региона. В юном возрасте, я, там, 16 лет вступил в партию региона, как бы... У меня осознанно это был, был осознанный выбор, и я, знаешь... Это смелое признание, кстати. Я этого никогда не скрывал и как бы для наших сограждан не является каким-то секретом, как бы это была та идеология, я, считаю, я очень глубоко в этом разочаровался. Я считаю, что там, отдельные люди, там, в том числе, там, мой бывший президент Украины Виктор Федорович Янукович предал свой народ, предал там, свои идеалы и просто трусливо сбежал вместо того, чтобы нести ответственность полную да, там, перед там, теми людьми, которые были на Майдане, перед теми людьми, которые там, защищали до конца его. Понимаешь? То есть это было предательство чистой воды, но сама идеология, да, там как бы партийная кабана бы там была там транслирована там, потом в оппозиционный блок, потом в оппозиционную платформу для жи за життя. И эта идеология она нам не близка. Да, потому что мы не отрицаем праздник 9 мая, мы его чтим, празднуем, как бы, все остальное. Да, мы говорим о важности экономического развития. Так, ну, какая разница на каком языке ты говоришь? Ты, я чувствую себя украинцем, я больше патриот, чем многие тех, кто очень чистый, ну, и очень, о, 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 очень красиво. Да. Я патриотически плачу налоги, да, там. Я патриотически тружусь, как бы, и э, это больше патриотизм, чем бла бла-бла-шел, понимаешь? И вот эта идеология, она мне близка, поэтому я выбор такой.